Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы разберем с вами такое понятие, как невербальное общение. Выясним, что оно из себя представляет, на какие типы делится, как проявляется в реальной жизни и начнем лучше понимать язык жестов. Согласно исследованиям, 55% информации мы воспринимаем через выражение лица, позы, жесты, а 38% через интонации и модуляцию голоса. Отсюда следует, что всего 7% остается словам, воспринимаемым получателем, когда мы говорим. Это имеет принципиальное значение. Другими словами, то, как мы говорим, важнее того, что мы произносим. Для начала разберемся с определением. Невербальное общение – это общение без помощи слов, часто возникает бессознательно. Оно может либо дополнять и усиливать словесное значение, либо ослаблять и противоречить ему. Невербальный язык используется и при словесном общении. При его помощи мы подтверждаем, поясняем или опровергаем передаваемую словесным путем информацию. Передаем информацию сознательно или бессознательно. Выражаем свои эмоции, чувства, регулируем ход разговора. Контролируем и воздействуем на другие лица, дополняем недостаток слов, например, при обучении езде на велосипеде. Давайте разберем основные компоненты невербалики и посмотрим на их примеры из жизни. Паралингвистика – это наш голос и все с ним связанное. Тембр, тональность, темп. Мы используем ее ежедневно, когда говорим какое-то предложение и выделяем в нем конкретное слово, чтобы подчеркнуть его важность. Окулесика – это часть паралингвистики, имеющая дело с движениями глаз и взглядами. Как часто вы слышали фразу «стрелять глазками»? Это как раз хороший пример окулесики. Учу тебя одному упражнению, которое должна знать каждая интеллигентная девушка. Значит так. Подними свою ручку, вот так, сожми в кулачок, отогни большой палец и приставь его к носу. Да не к моему, ты к своему. Вот так. Теперь подними кверху мизинец, вот так, и представь себе, что вот этот мизинец мужчина. И вот ты смотри на этот мизинец, на этого мужчину. Смотри, не отрывая глаз, поворачивай его так вправо, потом налево, направо. Да нет, ты крути головой, ты одними глазами. Так туда, сюда, туда, сюда. Давай сначала. Туда, сюда, туда, сюда. Сюда я тебя поцелую. Вот такое упражнение. Туда-сюда, туда-сюда. Называется стрельба глазами. Кинесика – это система средств общения, включающая в себя жесты, мимику, пантомимику, позы. Вы когда-нибудь обращали внимание на то, что тело человека само выдает его эмоции, чувства в настоящий момент времени? Например, когда человеку скучно, он кладет щеку под руку. Когда страшно, закрывает лицо руками. Эти действия происходят неосознанно, поэтому и являются невербальным общением. Проксемика подразумевает непосредственное влияние расстояний и территорий на проявление межличностных отношений между людьми. Разных по значимости для нас людей мы подпускаем на разные расстояния. Например, знакомых мы буквально держим на расстоянии вытянутой руки. С друзьями мы обнимаемся, а о тактильности с партнером вообще другой разговор. Хронемика – это использование времени в невербальном коммуникационном процессе. Хронемика также изучает ритм, движение и расчет времени в культуре. Так, в крупных городах мы должны идти быстрее, чем на улицах маленьких деревушек. Вы ведь не раз слышали о том, что петербуржцы говорят, что в Москве все слишком быстро, а москвичи говорят, что в Петербурге все люди слишком медленные. Гаптика – наука о телесном контакте людей в процессе их коммуникации. Прикосновение – важный фактор во время взаимодействия между людьми. Так, например, когда одному человеку нравится другой, он стремится всеми способами как можно чаще к нему прикасаться. Друзья
часто обнимаются, а объятия положительно действуют на наше психологическое состояние. Ольфакция – наука, которая изучает процесс коммуникации посредством восприятия запахов. Она связана с культурными ценностями. Запахи, которые могут посчитаться оскорбительными в одной культуре, в другой могут быть вполне приемлемыми. Различные запахи могут ассоциироваться с близкими, эмоционально заряженными внутренними переживаниями и значениями, которые передаются членам общества. А еще запахи часто ассоциируются у нас с приятными воспоминаниями или близкими нам людьми. Как часто вы оказывались в такой ситуации? Например, вы берете духи с полками, которые вы пользовались в определенный период времени, делаете ими вшик, и у вас перед глазами именно те моменты, которые вы переживали в тот момент, когда они были на вас. Гастика – раздел невербалики, изучающий культурную роль вкусовых ощущений, ритуалов, традиций, связанных с едой, пищей, кухней как отражением национального менталитета. Например, в России раньше было принято встречать молодожен с караваем. Традиции, конечно, нужно вам немножечко отпробовать этого хлеба, чтобы всегда в вашем доме было щедро и сытно. Поддержим, да? Аускультация – это наука о том, что мы слышим, когда слушаем. Дело в том, что когда мы, например, выходим на улицу, мы слышим очень много разных звуков. И если бы наш мозг не умел фильтровать шум, мы бы не вынесли всего этого информационного шума. Мы понимаем, какие звуки важны, а какие нет. Таким образом, невербальное общение является неотъемлемой частью нашей жизни. Именно благодаря ей мы воспринимаем большую часть информации, поступающей из окружающей среды. Теперь вы знаете о ней больше и можете применять свои знания в реальной жизни.